саженцы лапчатки кустарниковой Red Ice вырастают в небольшой кустик с кроной до метра в высоту и около полуметра в ширину. Прекрасен период в жизни растения, когда на фоне светло-зеленой листвы появляются красно-оранжевые цветочки довольно крупного размера. Крупномеры рекомендуется высаживать на дренажированные почвы с внесенным минеральным удобрением. Лапчатка кустарниковая Red Ice может расти в городских условиях, загазованность воздуха ей не страшна. Растение прекрасно откликается на умеренную стрижку, что позволяет сохранить желаемую форму кроны. Лапчатка кустарниковая Red Ice — это кустарники.